всем, кто встает с утра пораньше. Сегодня вторник, а это значит, что мы с нашим веселым дуэтом разбудим вас в отличном настроении. И пусть вас не пугает наш странный внешний вид и новый антураж нашей студии. Мы решили подойти к нашей рубрике по-особенному не просто так. Ведь сегодня ровно 20-й выпуск нашей рубрики. Но это не самое главное. Ведь до главного праздника всех женщин осталась ровно 1 неделя. А как удивить и обрадовать своих любимых женщин на 8 марта? Думаю, вкусный завтрак очень понравится каждой маме, бабушке или сестре. А ведь правда, приготовить праздничный завтрак не составит особого труда. Именно. И состряпать его может любой мальчишка. Итак, готовить мы будем горячие бутерброды с ветчиной и сыром. Для этого нам потребуется 150 грамм ветчины, 150 грамм сыра, сливочное масло, болгарский перец и хлеб. А пока Артем режет ветчину, предлагаем обратить внимание на совет нашего корреспондента Вовы Баирова. Он, как практичный молодой человек, озадачился вопросом подарка на 8 марта заблаговременно. А поскольку финансы не позволяют сделать дорогой презент его даме сердца, то он ограничился 300 рублями. И вполне успешно. Думаем, вы убедились, что и на 300 рублей можно купить достойный подарок. А мы тем временем подготовили все ингредиенты. Артем нарезал ветчину и перец, я натер сыр и намазал хлеб маслом. И вот что у нас получилось. Погоди, но бутерброды-то горячие. Бутерброды уходят в печь на пару минут, а мы продолжаем колдовать на кухне. Хочется удивить чем-нибудь эдаким, поэтому мы придумали очередной шедевр. Для этого нам потребуется 4 банана, столовая ложка какао, полстакана сахара, любые орехи и взбитые сливки. У Курского вокзала стою я молодой. Подайте Христа ради, червонец золотой. Вот таким вкусным подарком можно удивить и обрадовать прекрасный пол утром 8 марта. И главное, для этого понадобится всего лишь заранее позаботиться о продуктах. В этом вам поможет мужская часть семьи. И встать пораньше. Надеемся, наш совет вам поможет в такой сложный день, как женский праздник. Все, да? Давай кушать. Вкусно, сейчас будет.